как я не пытался, как я не боролся с этой проблемкой, как скрип двигателя. Но похоже, вот сейчас я приехал 20 километров, похоже, все равно ничего не получится у меня и придется вскрывать мотор. Иногда этот скрип, ну честно говоря, очень сильно действует мне на мозги. Ну, мне осталось добраться домой, дай бог еще доехать, а то впереди 20 километров, и я тут один посреди леса. Так что, ну посмотрим, доедем, не доедем, доеду, отснимаю видео. В принципе, ехал нормально вот сюда 20 километров, только один раз останавливался, ну слышно уже, вроде как поршень начинает захватывать уже, но надеюсь, что без эксцессов доеду домой. А то, собственно говоря, даже и чалки нету, чтобы дотянул кто. Домой я приехал без приключений, даже немножечко газку притопил, но тем не менее, звук вот этот, скрип, шум, шелест, он же не дает мне покоя. Так что сегодня уже нет, уже вечереет. А вот завтра я, конечно же, все-таки скрою, хотя бы сниму выхлопную и погляжу, на месте ли у меня там кольца. Но вообще был бодренько, ехал бодренько. Да, небольшие проблемки у меня по переключению передач. В коробке с нижестоящей на вышестоящую нормально включается, а когда, например, понижаешься на третью, почему-то третью проскакивает, вторую проскакивает, четко только первую включает. Ну, посмотрим еще. В первую очередь, конечно, мне бы избавиться от этого шума, потому что когда ты едешь, ты его сам слышишь. Он такой надоедливый, скажем так. Сегодня отличная погодка. И сегодня мы продиагностируем наш мотоцикл, почему же вчера у него опять появился скрип. Этот вредный, противный скрип. Такой же противный, как где-то здесь кот ходит и мявчит. На нервы действует. Ну, в общем, что нам понадобится? В данную секунду нам нужно будет немного бензина. Естественно, компрессор, который мы все быстренько продуем. И набор инструментов. Вот такой вот интересный вид имеет наш цилиндр со стороны выхлопного окна. Я даже сейчас, проворачивая коленвал, слышу, как какой-то скрип идет, как будто бы подшипник без смазки работает. На первый вид колечки выглядят вполне благополучно. Сейчас я попробую отверточкой на сжатие. Верхнее колечко у нас нормальный, небольшой ход есть, а нижнее, вот по нижнему колечку немножко больше ход я вижу. Сейчас я сниму цилиндр, и мы увидим, сломанное кольцо у нас или нет. Какой негативный момент нас подстерегает при вскрытии одного цилиндра. Как только мы отпустили один цилиндр, у нас перекос становится впускной патрубок, что может привести к его разрушению. Поэтому мы гайки будем отпускать на двух цилиндрах одновременно. Вот так красиво выглядит наш цилиндр. Видно первые лысочки на зеркале цилиндра после пробега в 50 километров. А колечки-то целые. Так. Я хочу снять генератор. Сейчас я сделаю здесь меточку, для того, чтобы в следующий раз нам не пришлось выставлять сжигание. По этой меточке я буду равняться, когда буду собирать все назад. И, собственно, момент истины. Вот. Я пытаюсь прокрутить коленвал, и чувствую, у меня
приклинивает. И приклинивает конкретно. Так что практически невозможно повернуть. Что это может быть? Вообще какой-то был нюанс. Вот эти шатуны я покупал, а коленвалы у меня сборные. Скорее всего, у меня просто был маленький напер на пальцах, и где-то коленвал дал. Единственный способ, как это можно исправить, только колоть двигатель. Ну что ж, к сожалению, бывает такое, когда после сборки приходится по-новому разбирать его. Раз уже снято генератор, сейчас я вам покажу, как можно снять магнит. Для начала откручиваем болт. Теперь деревянной кияночкой или таким резиновым молоточком сбиваем его с конуса. Почему у нас загнулся Ижевский автопром, мотопром? Да все вот из-за вот этих вот мелких неурядиц, мелких неприятностей, которые происходят. Вот вроде бы едет, но вот что-то не так. Но я, конечно, человек с таким большим, богатым опытом езды, ремонта, вот этой вот всей канители. Я скажу, что и то, и меня бывает выводят они в состояние равновесия. Я же беру новую запчасть. Вот сейчас я смотрю, поставил новую гофрочку на цепь. Вот та, которая старая была с мотоциклом, вот ей хоть бы хны. Вот на новой я уже вижу вот трещины. Вот здесь вот я заглянул, где тяга тормозная идет. Она там тоже в гофрочке. Гофрочка, такое состояние, как будто ей же 100 лет. Как? Из чего ее можно сделать, что она в таком состоянии стала? Как? Вот я думаю, поставлю новую резиночку сверху, чтобы она служила хорошо, подольше, а старенькую ее вниз. Так вот, старенькая, нормальная, а верхняя труба. Кстати, на рынке видел, парень продавал такие вот бэушные гофры. Я, наверное, у него куплю ее. У меня есть запасная новая, но зачем мне ее ставить, чтобы потом долбаться ее менять? Сдалась бы она мне 100 лет. Довелось мне проработать на одном заводике, Автомат. Это завод по изготовлению поршней. Так вот, я скажу, что, конечно, те заводские поршня, они там соблюдение всех технологий, там марка алюминия. Но была там у них такая вот нехорошая ситуация. Ну, естественно, это, конечно, непростой рабочий, как я, например, слесарь или даже инженер, а явно кто-то из руководства. Просто воровали литейный комплекс. Чтобы вы понимали, литейный комплекс — это машина такая, ну, 8х6. Туда заходит оператор и сверху производит вот эту вот заливку болваночек. И вот как-то этот литейный комплекс пропал. Стоял на складе и пропал. Ну, кстати, он не один такой был, который пропал. А потом вдруг появляются по всем странам СНГ под маркой нашего завода Автомата другие поршня, которые, конечно, не соответствуют ни размерам, ни качеству материала. Ну, естественно, заводик загнали в убыток, и банкиры его благополучно разводили. Ну, речь не о том. Речь о том, что вот поршень. Ребята, которые делали мне, растачивали цилиндры, ребята профессионалы, точат все на иномарке. Все, зазоры все известные. Все это просчитано, высчитано. Но даже при том, что мы соблюдаем качество своей работы, из-за вот этих вот некачественных поршней, я снимаю шапку перед ребятами, которые ставят поршни на Юпитер, там, с иномарок, с мотоциклов. Очень перспективно, очень хорошо, но у меня такой возможности нету. Во-первых, не купить такие поршня, не так быстро это все у нас растачивается. Как один из постов про Юпитер был. Юпитер — это такой мотоцикл, который можно ремонтировать вечно. Из-за таких блядских запчастей так и получается, что этот мотоцикл можно делать вечно. Но мы найдем судьбу, мы быстренько все поменяем, потому что уже пришло лето, уже нету времени. Ну, не лето, ранняя весна, но для меня это уже лето. Уже сезон, уже надо ездить, а не ремонтировать. Морально я, конечно, не был готов к тому, что сегодня мне придется снимать двигатель. В крайнем случае, я планировал поменять какое-нибудь колечко на поршне.
Но, как видите, ситуация у нас совершенно другая. И это уже история совершенно другого ролика.